Приехал на монтаж вот такого проема. Желание клиента — это, конечно, закон, я не спорю. Но клиент хочет, чтобы я поставил вот как-то сюда. Даже стекол нету. Тут все просвечивается. Кладки вообще нету. Тут все сгнило, тут земля. Здесь стена параллельно этой стены на 20 сантиметров уходит. Но желание клиента поставить дверь дикое, бешеное. И говорит, ставь как есть. Ну, буду ставить как есть. Я бы, конечно, не советовал, отговаривал его. Но не хотят ничего переделывать.